утра упала у вас на карту. Алло, конкуренты! Что придется всем. Салам в хату! Сахар, брат. Санкт-Петербург здесь! Я и святой Георгий. От души, братва. Поехали. Что придется всех их трахнуть. Пацаны закинулись с приветом фарту масти. Пока мы прям по трассе, в колонках я Насти. Я думаю, нас Бог обязательно прости. Все, что я хотел, безостановочно расти. Наши ски лягут за свою братву костьми. Я работал нахуя на этот имидж и престиж. Я напутал ночи, день на жопе просят мой ремень. Мой братуха жесткий тип, такой шутер он не день. Если будем драться, вы орете, бля, не бей. Если сумку масла, то она как водолей. Не болеем никогда, я на живых не зашивал. Потому что из-за скорой задела пера. Потому мы и акулы вроде так среди шалав. Окружаем себя тем. Если барыга, то серьезно, если вот то без долгов. Оставлю в тайне все количество отрезанных голов. Министерство флоу, мы с улицы дворов. Аллея еще до моей банды, мне так нравится их кровь. Я притягиваю женщину, без нал или наличных. Миша, объясни им с интонацией язычных. Сделай мне ребенка, говорит, что независимо. В моем приоритете только твердый и коричневый. Не существует порно, здесь похожее на наше. Подними мужчин, я подниму твои продажи. И не трогай моих суп, иначе мы тебя закажем. Я перезвоню, окей, мы все уехали за газом. С утра упала лаж на карту. Обещал себе, что придется всех их трахнуть. Пацаны закинулись с приветом в фарту масти. Пока мы прям по трассе, в колонках я на асти. Молодежь! Малые, момент, если кто-то не врубается, что ему делать по жизни и как расти, идите на бокс. Прямо сейчас просто все бросайте, идите на бокс, и все остальное у вас вырисуется красиво. Правильно, ты за чем твои? За центром. Не видели всю жизнь ничего, кроме дерьма. Наконец время пришло, теперь что-то поменять. Пацанам разбили судьбы, дабы проклята тюрьма. То, что мы воруем, сука, не наша вина. Пацаны на заднем плейке, а вчера еще босые. Чтобы разъебаться, включат тага и инсими. Не лезь в мои басоти, сука, или ты остынешь. Тут говорят лицо, сука, или шипят за спину. Держаться дальше от направы, скама и обнала. Не хочется барыжить или кого-то ограбить, что спокойно засыпает. На полном легале не заехать на режим, а улететь на Бали. Дальше от отравы, скама и обнала. Не хочется барыжить или кого-то ограбить, что спокойно засыпать. На полном легале не заехать на режим, а улететь на Бали. Оставаться быстрее, на четвертом десятке. Мы решим этот вопрос, напугаем или взятки. Мы больше не нужна охота на эскальп. Мы как знаем, мы кипем, что у них слетят. Так, у команды есть пароли, нужно за центр. Мой братуха жесткий, он весит целый центр. Работаем в легале, но не за.
зай, зай, сыт. Надо золото на пальцы, надо золотые цепи. Держаться дальше от отравы, скамы и обнала. Не хочется борить жителей кого-то ограбить, чтоб спокойно засыпать. На полном легале не заехать на режим, а улететь на Бали. Хочу дальше от отравы, скамы и обнала. Не хочется борить жителей кого-то ограбить, чтоб спокойно засыпать. На полном легале не заехать на режим, а улететь на Бали. Всем спасибо. Пацаны, там еще один трек. Если вы не поняли, эта песня была о том, что нарушает закон хуёво и говно. Двигались блатными, лёжа в бардачке, чили нож или волына. Чтобы было больше, нам надо накопыть, снова вляпались дерьмо. Господи, помилуй, не в палочках дуться нам, гоняя вперед. Тихо дели за плечом, сынов, верующих полет. Собратьём и переделкой, да, это был стресс. Стоит вопрос подняться, нам как бы побыстрее. Это хороший тон, упасть хотя бы в трешку. Это доказатель, если водится лапешка. Это показатель, если водится лавешка. Чтобы завязать, нам приходится жениться. Не работаем на дядю, это такой принцип. Пацаны так любят, что деньги это быстро. Пацаны привыкли, не получится без риска. Про мою обойму ходят в городе легенды. Нам надо подняться, чтоб держать в порядке нервы. Спросит, ты вернешься, я отвечу, и наверно. Всегда тянула наверх, если быть, то только первым. Хотя бы в цешку. Это показатель, если водится лапешка. Это хороший тон. Упасть хотя бы в цешку. Это показатель, если водится лапешка. Это хороший тон. Упасть хотя бы в цешку. Это показатель, если водится лапешка. После стадиона нас допрашивал лешник. На любом районе я как будто здешний. На любом районе Саша Сахар здесь. Отпусти, дядя.